Так, это уже что-то покрупнее. Давай, давай. Ох, даже фрикциончик работает. Интересно. Это уже интересно. Здравствуйте, уважаемые любители рыбалки. Сегодня у нас 5 июля 2020 года, и я снова нахожусь на рыбалке. Озеро, уж извините, сегодня не могу сдавать, на котором я находился, потому что, обещал людям, которые меня сюда привезли, что этого делать не буду. Вот. Но, тем не менее, о рыбалке своей расскажу. Водоем этот находится на границе Челябинской и Свердловской областей. Таких водоемов, я не знаю, могу перечислить с десяток. Рыбалка моя проходит с 4 числа, где-то часов с 17 мы приехали сюда с товарищами. Сейчас 10 часов утра 5 числа по погодным условиям. Вчера мы приехали, был такой тихий, теплый вечер, замечательный, вообще отличный вечер был. Вот, никакого ни облачка на небе, ясная была ночь, очень теплая. Вот, сейчас с утра погода немножко испортилась, заморосил немножко дождик, и сейчас вот мы в результате собираемся уже ехать домой. Ветра практически нет, то есть чистая водная гладь. Ловил я сегодня на спиннинг. Спиннинг у меня в росте 2.10, катушка Ryobi Arctica 2000, шнур 0.09, название шнура не помню, но шнур хороший, восьмижильный. Приманки сегодня использовал различные, вот, ловил и на вертушки, и на колебалки, и на джиговые приманки различные. Вот, но от джиговых пришлось мне отказаться, потому что я сместился совсем в берег и сижу здесь на глубине, может быть, 30-40 сантиметров. Вот я ловил сегодня. Половил я неплохо, но клевала сегодня в основном мелкая щука и такой же некрупный окунь. Вот, ну, поскольку щука совсем маленькая, ловить я ее перестал, стал ловить в траве окуней. Блесну мою нулевочку проглотил прям, вот, я не знаю, очень далеко. Попался мне щуренок, совсем малыш. Блин, заглотил тоже далеко, но отпущу его все равно сейчас. Вот еще один такой же точно шнурок. Атакуют меня сегодня шнурки. Сейчас покажу. Вот они. Совсем не крупный щук сегодня клюет. Таких я поймал уже сегодня 6 штук. Вот. Всех 6 отпустил, конечно. Точнее сказать, это 6-й. Я его тоже сейчас отпущу. Так, это уже что-то покрупнее. Давай, давай. Ох, даже фрикциончик работает. Интересно. Это уже интересно. Это уже интересно. Кто там? А, нет, точно такой же, не знаю. Просто с травой пришел. Блин, ну вот такие щурят, не знаю, 10 штук уже поймал. Все один за одним. Днем они практически ни один не ловились, а вечером начали клевать один за одним. Такие грамм по 200, по 300 щурят. Окуней в результате поймал, ну не знаю, штук, наверное, 40. Вот, вчера штук 10 взял на уху. Сегодня рыбу вообще не брал. Но с вечера ловилось намного лучше. Сейчас ловится гораздо хуже с утра. С утра я поймал всего 2 щурят и, ну, может быть, с пяток окуней. И тем не менее, впечатление об этой рыбалке самое великолепное. Ну, замечательно я половил. Хоть я и не любитель особо спиннинга, но уж коль пригласили в хорошей компании порыбачить, почему бы и нет. Мы вчера так душевно посидели. Костерок, огонек, уха. Вообще, ну, классно, вообще, классно, классно, классно. Так, достаем рыбку. Рыбка сварилась. Сейчас будем закладывать все остальное. Костер, уха, луна. Идиллия. Идет процесс приготовления ухи.
Что мы должны сейчас запихать туда? А именно Наверное, топим уголек. уголек, да. О, Уголек и утоплен. стопочку водочки И стопочка водочки туда для добавлена. аппетиту. Да, приятно на рыбалке в хорошей компании. Ну а на этом я с вами, наверное, попрощаюсь. Всем пока, до встречи на рыбалке. Вот она, моя лодочка. Мини-лягушонок, на котором я собираюсь сегодня плавать.